Тише! Ну, знаешь как? Все пошли в одну сторону, а на один объект. Я, короче, тоже туда пошел. Убил, короче, одного в подкате. С другой стороны, с другой части вылезли 500 штук и стали нас мочить. На двоих. Да что ж ты будешь делать? Говнище. Ну что, броня такая здоровая, титан поди одел. Второй. Это капец просто, что-то с чего. Гранат должен быть. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. На убийство. Все бойцы противника. Мы победили. Защитите стратегические объекты. 5 на 4, yes. Раунд начался. Все хорошо. Ура! 2 на... Они нас выигрывают. Остановите. Давай, давай, давай. Пошли, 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 пошли. Быстрее, быстрее, быстрее. Ну все, вы там справитесь, да? Да, вот. Вон, гранатку кинул там. А, нет, не то. Уже бомба потеряна, да вы издеваетесь? Уже башку сломали всем. Раунд начался. Я даже не представляю, как это КВ выглядит. Моя бомба! О, да. Моя бомба. Так. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Капец просто. Защитите стратегические объекты. Сейчас задушу себя. Раунд начался. То они, блин, нас выиграли, то мы. Гениально. Моя опять бомба. Так, я думаю, вам гранат. О, колодка. Кто-то есть. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд начался. Бомба взята. Ё, 4 на 4. Мы достали до них. Опять моя бомба, да что ж.
Все бойцы противника убиты. Мы победили. Ладно, пойдем. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Ты- Тут вообще, блин, капец просто. Все, один против 5. Команда противника разбита. Миссия выполнена. А ты со своими друзьями играешь, Игорь? Это когда у меня будет только 2 рамба или там сколько-то, только тогда я могу в кого участвовать. Обосраться! 2,5 Боже стата, я мой. тоже неплохо сыграл. Ну ты вообще мастер. Опа, двое. 12. Его один раз всего убили, он 12. У меня 2,5 всего. 10 убил, 4. Не знаю, что-то мы их разнесли как раз. Капец, идиот! Ой, нет, я к бомбе теперь не подойду. Нахрен.